ya, métanse a la puerta. Más para allá, más para allá, más para allá. Я Магдалена Кармен Фрида Кало и Кальдерон. Родилась в Мехико в 1910 году, в год Мексиканской революции. Все мы были детьми революции. Как там у Маяковского, здесь каждый революционер свергнул, свергает или хочет свергнуть власть. Революция – моя муза, возлюбленная, кормилица. Ты всегда любила приукрасить биографию, не сочиняй. Родилась ты за 3 года до революции, в июле 7-го. И вскормила тебя индейская няня. А революция, мачеха, чуть не лишила твою семью дома. Дом цвета индиго, любимого цвета ацтеков, моего любимого цвета. Он был построен за 3 года до моего рождения, моим отцом. Всегда ли он был синим? Теперь уже кажется, да. Эту картину я назвала «Мои родители, мои прародители и я». Мать была фанатичной католичкой, будто наперекор атеисту отцу. Испанка с индейскими корнями. Она держала дом в строгости. Я звала ее «Мой патрон». Что ж ты не рассказываешь об отце? Немецком венгре Вильгельме Кало. О том, что вынудило его бежать из Европы в Мексику. Какая тайна? Он боготворил Бетховена, Шопенгауэра, а был обыкновенным фотографом. Я носила штатив. Иногда он доверял мне и камеру. Это у него я научилась видеть мир необыкновенный. Мир – праздник, мир – фиеста. Ведь на любой из улиц Мехико бушевал красканный темперамент моей Мексики. Оставалось лишь перенести эту стихию на картины. Сплошная романтика. Правда же вот в чем. Хоть Гер Кало и сменил имя с Вильгельма на испанское Гильермо, он был педантом и нытиком всю жизнь. Тебе приходилось не только таскать фотоаппаратуру отца, но и потакать капризом, справляться с его эпилептическими припадками. Нет, такое детство никак не назвать фиестой. Будем считать его репетицией судьбы. Мне было 6, когда воображение помогло мне подружиться с маленькой девочкой примерно моих лет. Окно моей комнаты выходит на улицу Аленды. Вот я дышу на стекло, рисую дверь пальцем. Через вымышленную дверь проникаю в мир мечтаний. Через видневшийся за окном пустырь добираюсь до молочной под названием Пенсон. Совершается чудо путешествия по венам воздуха. Через букву «О» спускаюсь и проникаю к спутавшимся корням, вглубь земли, где моя воображаемая подруга всегда ждет меня. Не помню, как она выглядела, знаю только, что была веселой, много и беззвучно смеялась и танцевала, как будто совсем невесомая, а я рассказывала ей о своих тайнах. Ну, продолжай. Расскажи, что полиомиелит уже иссушил твою левую ногу. Сколько чулков не надевай, все равно мальчишки дразнят тебя Фрида Пате де Пало, деревянная нога. Вот почему твоя подруга существует лишь в воображении. Сколько времени я провела с ней? Не знаю. Пару минут.
или миллионы лет. Как бы то ни было, я была счастлива. Потом стирала воображаемую дверь рукой, и все исчезало. «17 сентября 25-го года. Мне 18. Возвращаюсь из школы с приятелем в автобусе. Еще не знаю о катастрофе, которая случится через мгновение. Неправда, будто люди в первую минуту осознают, что именно с ними случилось. Неправда, будто они плачут. Я не плакала. Оказываюсь, нанизанный на обломок поручня, словно бык на шпагу. Вот как ты потеряла невинность. Самая смешная вещь в мире – трагедия. Совсем как на ретаблос, народных молитвенных картинках. Отныне боль – твой главный мучительный роман. Врачи не оставили мне ни единого шанса. Уже год лежу загипсованная в постели. Отец соорудил над кроватью огромное зеркало, чтобы я могла рисовать, писать портреты. Нет, давай уточним. Автопортреты. Все равно тебя будут называть нарциссом и упрекать в самокопании. Что ж, в этом много правды. Труды доктора Фрейда влекли тебя чрезвычайно. Я пишу себя, потому что я тема, которую знаю лучше всего. Часы, ночи и дни, проведенные в одиночестве, в диалоге с собственным отражением и бесконечной болью. Не трать время на красноречие. Вот калькуляция болезней. За 29 лет 32 операции. Ты побила рекорд Гиннесса, переменив 28 корсетов. Пристегнутая к земле невыносимой болью, стремилась к невесомости. Отныне живопись – твой костыль. Ты не больна, всего лишь разбита. Они сложили тебя как фотомонтаж, по частям. Зеркало. Мой милый, единственный друг. О другом главном собеседнике умалчиваешь? В дневнике же твердишь о нем, не переставая. Ничто не сравнится с твоими руками. Нет подобия зеленому золоту твоих очей. И это о ком? О толстобрюхом бабнике, добром людоеде с выпученными глазами? Ты добивалась его взаимности долгие годы, вспомни. Мне нет и 15. Я в форме подготовительной школы, пробираясь меж рядов амфитеатра «Боливар», наблюдаю за священнодействием великого Диего Риверы, любимца Мексики, осененного мировой славой. Как страшно заговорить с великаном Диего, как глупо мечтать о его расположении. Все не так. Мы встретились много позднее. Диего расписывал фресками здание Министерства просвещения. Ты осмелилась окликнуть его, вынудила спуститься с лесов, стоявших вот здесь. Ты так мечтала, чтобы он оценил твои робкие живописные опыты. И он одобрил мои работы. Это может подтвердить Ракель Тиболь, ведь она какое-то время жила в нашем доме. Диего Ривере нравились маленькие мазки, и он просто завидовал этим микромазкам Фриды.
но постоянно тыкать кисточкой в полотно, а в другой руке палитра, поверьте мне, со сломанным позвоночником это требует неимоверных усилий. Она только подсмеивалась над своими страданиями. Не могу работать больше 3 часов. Да здравствует жизнь! А на следующий день вновь возвращалась к работе. В кого он влюбился раньше? В мою живопись или в меня? Не знаю. Позже страшно гордился, что открыл талант Фриды Кало. Нет, у Лупы Ривера, младшей дочери Диего, совсем другое мнение. Она полагает, что это Диего вылепил меня, подобно Пигмалиону. Диего воспитал Фриду так, что она стала звездой для мира, а ей необходимо было чувствовать себя звездой. Это мой отец давал ей советы относительно фасонов одежды, которую следует носить, цветов, духов. Когда он посоветовал Фриде надеть национальный наряд штата Тиуана, Фрида не соглашалась, а в конце концов это приняла и полюбила яркие колоритные наряды. Мой отец просил, чтобы во время работы она приносила ему в корзине типично мексиканскую еду, как делали это жены батраков и рабочих. Это Диего Ривера окунул Фриду в мексиканский быт. А коммунистические идеи, которыми увлек тебя твой Диего, вслед за ним ты становилась революционеркой, коммунисткой, троцкисткой. Ну, не увлекайся. К моменту встречи с Диего я уже была членом Коммунистического союза молодежи и была подходящей подругой для генерального секретаря Компартии Мексики Диего Риверы. Да-да, свист интернационала был паролем для наших любовных свиданий. День нашей свадьбы. Я надела тиуанский наряд. Диего вырядился по-американски, с громадной шляпой в руке. Нашими свидетелями были парикмахер Панчито и доктор Коронадо. Что ты нашла в нем? Вдвое старше, дважды женатый, 4 детей. Большой легкомысленный ребенок. Пансон Пузан. Друзья судачили о нас. Слон женился на голубке. Свадьба же закончилась скандалом и стрельбой из пистолета. В завершении торжества поднялся отец. Господа, разве все это не напоминает фарс? Вот она, увертюра вашей сумасшедшей семейной жизни. Не забуду о твоем существовании. Ты подобрал меня, сломанную, и воссоздал меня на этой маленькой земле. Диего, имя моей любви. Я всегда мечтала о путешествиях. И наша поездка в Америку представлялась мне этаким романтическим путешествием в новый свет. И вот Диего расписывал Рокфеллеровский центр, был окружен вниманием, славой, а я... А ты опять потеряла ребенка. Потом это будет повторяться снова и снова. Даже твои картинки уже не спасают тебя от боли. И кровь. Ее не остановить.
не свернуть с помощью карандашей и кисти. Я возненавидела Америку, жители которой живут словно в огромном курятнике, в домах, похожих на духовки. Мне не хватало воздуха. Я рвалась домой, в Мексику. Синий дом, хранитель моей исповеди, мое небо. Пытаюсь пользоваться остро заточенными карандашами, всегда глядящими вперед. Оглядываться страшно. Боль ты смешиваешь с красками на палитре и выплескиваешь на холст. Иначе не справиться с болью. Или с красками. Ноги – точки опоры. У меня одна. Может, и второй отсечь. Зато крыльев у меня хоть отбавляй. Кто бы попробовал отсечь мои крылья из циновки? Мне никуда не улететь из моего синего дома. Здесь мои страхи, страдания, желания проросли стихами, хромыми стихами хромой женщины. Диего, мой строитель, Диего, мой ребенок, Диего, мой любовник, Диего, моя мать, Диего, мое я, Диего, вселенная. Ты называешь его мой Диего. Он никогда не был твоим. Кто мог устоять перед его первобытной силой? Даже скверная репутация бабника не мешала притягивать женщин как магнитом. Из-за славы, запаха денег, неуемной фантазии. Первые красавицы, звезды кино, американские туристки не могли устоять перед необузданным темпераментом людоеда Риверы. Что ж, любовный список твоего мужа был бы неполным без имени твоей сестры Кристины. Их связь была самой оскорбительной, подталкивая тебя к пропасти. Впрочем, Диего не слишком сочувствовал твоей беде. Как ты назвала эту картину? Подумаешь, несколько безобидных укольчиков. Выдумщик Диего построил 2 мастерских для себя и для меня. Соединил их сказочным мостиком и спросил, каким цветом красить твою часть? Конечно, в синий, дорогой, ответила я. Тогда свою я покрашу в пурпурно-красный, ответил мой непредсказуемый муж. Вот так, в очередной раз ты угадала судьбу, закодировав значение цвета в своей поэме. Как там у тебя расшифровывается синий? Дистанция. А пурпурно-красный? Кровь или страсть? Но ведь поначалу этот мостик не казался таким хрупким.
любовные связи, они были побегом из камеры одиночества. Что только обо мне не говорили. В букете моих поклонников и поклонниц числились подчас не без оснований поэтессы, скульпторы, фотограф Николас Мюррей, художница Джорджия О'Кифф, актриса Долорес Дель Рио. Одна из поклонниц, претендуя на взаимность, покончила жизнь самоубийством, чуть ли не у подножия моей кровати. Мне приписывали даже связь с Пикассо. Что ж, я храню его сережки. А как быть с Тиной Мадотти, нашей общей с Диего подругой? Чем ты восхищалась? Ее красотой, фотоработами, свободолюбием. Тина. Мы знали ее с юности. И все вместе были заражены идеями освобождения женщины, пришедшими из России. Вслед за советским послом Александрой Калантай твердили: любить все равно, что выпить стакан воды. Да, в нашей безумной реальности чудовищно перемешались любовь и коммунизм, а символы освобожденного труда подменивались образами пламенной страсти. Поначалу Фрида тоже была троцкисткой. Когда встал вопрос о выдворении Троцкого из Норвегии, все страны отказались предоставить ему политическое убежище. Группа испанцев из числа политических беженцев уговаривают Диего помочь Троцкому приехать в Мехико. Они предпринимают необходимые действия, и тогда Диего встречается с президентом Мексики генералом Лázaro Cárdenasом и просит его предоставить Троцкому политическое убежище в Мексике. А когда Троцкий приехал в Мексику и встал вопрос, где ему поселиться, отец с Фридой предоставили им свой дом в Кайокане. Политического убежища его приютил наш синий дом, который хранил его жизнь. Только не говори, что видела в своем госте всего лишь гонимого революционера. Историки назовут тебя последней любовницей Троцкого. Что ты нашла в этом старичке? Дон Леон умел произвести впечатление на женщину. Преследуемый беглец оставался для нас героем. В нем чувствовалась железная воля и непреклонность. И еще у него были голубые глаза. Русским, знающим историю Троцкого, известно, что Наталья, его жена, не была похожа на модель. Ее даже красивой женщиной не назовешь. И вот представьте себе Троцкого, уставшего от преследований, тюрем, невзгод. Перед ним предстает шикарная женщина в экзотическом мексиканском наряде, с прической, украшенной цветами и драгоценностями. Как тут не испытать шок? Леон вкладывал в книги жаркие записочки. Ты вернула мне молодость и отняла рассудок. С тобой я, 60-летний старик, чувствую себя 17-летним лицеистом. Хочу слиться с тобой в бесконечности, с твоими мыслями и чувствами. О, моя любовь, мой грех. Вот этот портрет я подарила моему Леону. Фрида могла покорить своей красотой каждого, кто бы перед ней ни оказался. Животное, человек, даже природа. Без особого кокетства и усилий. Она очаровывала. В какой-то момент между ними началась любовная игра. До большего дела не дошло. После Троцкий раскаивался и писал Наталье:
Мы должны были встретиться, чтобы немного порезвиться. Каждый понимает, о чем речь. Хотя, должна сказать, что впоследствии эта мимолетная связь была многократно преувеличена. Но для Троцкого дружба с Фридой значила больше, чем мимолетное любовное приключение. Как непозволительно легко ты восприняла ваш разрыв. Приятельница Элли Вольф написала: «Я устала от старичка». Из-за вашей тайной связи, ревности Натальи Седовой, угрозы скандала с Диего, им пришлось спешно покинуть Синий дом. И они переехали на улицу Вены. Последний адрес Троцкого. Мой отец был уверен, что Сталин не простит Троцкого, не оставит его в живых. Отец советует Троцкому не принимать дома сомнительных личностей. Но, похоже, именно Фрида в одной из поездок в Штаты познакомилась с Морнаром, будущим убийцей Троцкого. Подружилась с ним в Нью-Йорке. Когда она вернулась в Мексику, Морнар следует за ней, чтобы проникнуть в ее дом. Я никогда не была подругой Морнара. И в дом Дона Леона он проник с помощью совсем другой женщины, ставшей секретарем Троцкого. И его убили. Безумцы. Зачем мы привезли его в Мексику? Помнишь любимый мексиканцами праздник День мертвых? В этот день, 2 ноября 1937 года, мы от всего сердца вручили Троцкому подарок калаверы. Традиционный сахарный череп, на лбу которого кремом было выведено имя Сталина. А пламенный революционер тогда страшно обиделся, даже оскорбился. Победа русских в войне на другом континенте в Мексике в конце 40-х вновь подняла волну сталинизма. Вот и мы стали его сторонниками. Кто был настоящей сталинисткой, так это Фрида. Теперь понимаю, почему. Она стала сталинисткой после разрыва с Троцким из-за любовной интрижки. Но любопытно с психологической точки зрения, что подлинные обстоятельства всей этой драмы с Троцким так и не стали достоянием гласности, как и подлинные мотивы поведения каждого из ее участников. Однако смерть Троцкого не погасила твой революционный пыл. Ты написала картину «Марксизм дарит выздоровление», хотя сама уже не верила в будущее. Новая серия операций на позвоночнике, ампутация ноги. Нет, ампутация надежды, жизненных сил. На операционном столе она оказывалась неоправданно часто из-за психической болезни, некой разновидности невроза, когда больной настаивает на операции. Поговаривали, что она просто выдумывала эти болезни, чтобы развлекать Диего. Но сплетни эти абсурдны. Не дай бог кому-то оказаться в ее шкуре. Перелом позвоночника, разрыв матки. Все тело ее было растерзано. В общем, ты вновь изменила себе, перечеркнув юношеский девиз «Дерево надежды, стой прямо», и начертала новый: «Мою жизнь накрывает ночь». Это эскорт мотоциклистов сопровождает санитарную машину. На свой последний вернисаж я прибыла как королева. Подвой сирен.
Выставка превратилась в настоящий хэппининг. Я въехала в зал на носилках, возлежала в центре на кровати, как оживший экспонат, шутила, пела любимые песенки, курила, пила текилу, развлекала всех, как могла. Пыталась рассеять ночь, ведь только что в дневнике ты написала своими любимыми чернилами сепия: «Я весело жду ухода и надеюсь никогда не возвращаться. Фрида». Страдания можно выразить запахом. Кровь, хлороформ, бинты. Есть запах и у смерти. Запах гангрены. Я умерла через неделю после моего дня рождения. Во вторник, 13 июля 1954 года. Мне было 47. Прощались с Фридой в вестибюле Дворца изящных искусств. Но тут один молодой коммунист, он пришел на похороны со знаменем Компартии, а Фрида была принята в партию незадолго до своей смерти. Так вот, этот юноша накрывает гроб этим знаменем, и разгорается ужасный скандал. После этого директор Института изящных искусств был уволен. Даже собственную смерть ты превратила в спектакль с флагом на гробе, которому, затаив дыхание, внимали зрители. Ты не могла уйти, не хлопнув дверью. Когда я общалась с Фридой, я видела однажды, как она взяла нож и в ярости распорола полотно картины с изображением ее лица в лепестках подсолнуха. После кремации Сикейрос говорил мне, что когда ее волосы охватили языки пламени, они стали как лепестки подсолнуха вокруг лица. Пока шла кремация, Диего стоял подавленный. А когда тело достали из печи, пепел, сохранивший форму ее тела, был еще красный. В этот момент Диего выхватил из кармана блокнот и начал делать зарисовки. Он всегда так поступал, когда хотел сохранить что-то в памяти. Вот какой была моя последняя фиеста. У нас в Мексике иное отношение к смерти. В день всех мертвых мы веселимся вместе с нашими близкими, покинувшими этот пропитанный страданиями мир. Это наш самый яркий, любимый праздник. Увидев его, Андре Бретон изумился, назвав Мексику страной победившего сюрреализма. А ты не знала до приезда Бретона, что ты сюрреалист, что твой дар он именует бомбой, обвязанной ленточкой. Экстрамодных сюрреалистов ты называла болтунами, освободившими дорогу Гитлерам и Муссолини. Ты твердила: лучше буду на рынке продавать тортильи, чем иметь дело с этими сукиными детьми. Я никогда не рисовала сновидения, только свою действительность. И все же, если искать следы сюрреализма, то они здесь, в моем дневнике. Неужели из всего художественного хлама, который торжественно именуют наследием, тебе дороже всего дневник, где больше о твоих неврозах и болезнях, чем о творчестве? Что бы я делала без абсурда и полетов? Я птица. Я все без всякого смущения. Бесконечный бреющий полет с лентой на шее, привязанной к кровати птицы. Далекое солнце зовет меня, потому что я состою из его атомов. Мой Диего так гордился, что его жена – первый латиноамериканский художник, картина которого висит в Лувре. Художник,
А не он ли писал, что ты больше художница, чем художник? Да вообще-то он прав. Именно для него, своего главного ценителя, я и писала свои маленькие женские картинки. Она была не любительницей, а настоящим профессиональным художником. Говорю об этом, потому что в некоторых публикациях пишут, что она едва ли не от случая к случаю занималась живописью. Диего умер в 57-м, не успев открыть мой музей. Двери его распахнулись через год, и люди устремились в наш синий дом, как паломники. Так что, когда была организована выставка в 1979 году в Мексике, зритель уже прочувствовал творчество Фриды Кало. Причем главным образом благодаря творчеству, а отнюдь не захватывающим историям биографии, не легендам о страданиях, всего того, что впоследствии сделало Фриду мифической фигурой, столь многоликой, что порой и не знаешь, с какой стороны к ней подступиться. Голубка ошиблась, как всегда. Вместо севера полетела на юг. Вместо пшеницы нашла воду. Голубка всегда ошибалась. В детстве я рисовала аэропланы. И родители подарили мне платье с крыльями ангела. Просила самолеты, а получила крылья. Крылья из циновки.